привет, на связи Вилдкрафт. Сегодня мы будем играть в Horse Life. Не обращайте на звуки, просто я в гостях у бабушки. И вот, сегодня, блин, почему моя лошадь постоянно хочет прыгать? Ладно. Я ей купила несколько аксессуарчиков, 2. И я, может быть, буду покупать сегодня вот эту горгуль. Может быть, куплю. Но мне не очень нравится, так что еще посмотрим. Зачем мне горгулья, которая мне не нравится? Я бы задонатила за эту лошадь. Красиво. Ладно. Плюсом мы будем ловить лошадей и пытаться их, чтобы было вот здесь. Вот, например, надо 25, так как я хочу крылья. Будем искать. Так, что нам надо? Блин. Так, вот здесь пушистоногие. Запоминаем. Угу. Погнали ловить. Плюсом будем еще добывать уровень вот этой лошади. Брамбл у меня, вот этот сзади, он бьет по 11, а этот по 8. Я хочу, чтобы он бил 20. Ладно, где-то 15. Я буду копить. И вот первые лошади. Что-то мне кажется, что вот это вот вообще не подходит, так как у нее были другой хвост был. Ладно, нам это не мешает. Ловим всех подряд. Всех подряд. Так. Все лошади, идите ко мне. Я думаю, это уже там лошадь стоит, которую можно приручить. Кстати, вышла новая обнова. Horse Life. Я, правда, забыла снять, и, короче, не было времени. Ну, понятно. Кстати, мы там никогда не выигрывали. Смотрите. Это не приручает моя лошадь. Сейчас. Блин. Сейчас приду. Простите за это совпадение. Дальше продолжаем ловить лошадей. Вот у нас продолжается деревня. Опа. Вот бы отсюда выпало это зелье. Нет, струнный лосо всегда выпадет.
Мне лень нажимать те цифры, которые нужны. Нажимаю, которые попало. Ловим дальше лошадей. Сейчас. Приручила, значит, уже достаточно. Сейчас будем добавлять еще чуть-чуть лошадей с вами. Я буду перерывать видео, чтобы видео не затягивалось, потому что времени у меня и так мало. И мало снимаю. Просмотров много, подписок мало. Поэтому, пожалуйста, поставь лайк, подпишись на канал, чтобы продвижение канала было. Итак. Может быть, пишите в комментариях, делать ли видео, выполняем все задания. У меня есть планированное приложение, я могу спланировать там, будет вместе выполнять задания. Если не согласны, пишите в комментариях. Я и так могу сделать даже без ваших комментов. Не обязательно напишите тоже, а то я не знаю, делать или не делать. Может быть, вам не очень нравится такое. Ну, рубрика. У меня язык заплетается, я не знаю, что говорить. Я не помню, какое видео, но видео, которое я снимала, набрало 24 просмотра. Сколько там? Я уже не помню, но, по-моему, 24. Давайте также подписываться и ставить лайки. Пожалуйста. Для меня это очень важно. Я хочу сделать для вас трансляцию, чтобы мы смогли вместе поиграть и вместе выполнять там всякие миссии, смотреть обновления. Что вот. На 10 подписчиков, или может быть лицо. А может быть и котика. Телеграм-чата у меня, к сожалению, нету. Я закладываю туда всякие фотографии, и что у меня получилось, что я долго копию, все, кто может не понимать. Короче, кто хочет меня добавить в горе, мое имя Woodcraft Герой. Это еще чертовка такая. Как сказать? Сейчас напишу точку. Вот. Вот. Без вот этих скобочек. Просто вот. Woodcraft Герой. И все. И все. Итак. О, еще одна лошадь. Последняя лошадь. Фух, подойди, пожалуйста, оттуда. По-моему, ты даже подойдешь так хвост. Еще и полом. Ладно. Ладно. Погнали смотреть. Я пока что стою, видео на полностью не знаю. Все. Итак, короче. Вот наша лошадь должна быть на нее похожа. Итак. 17%. И все, только 17% одна набрала. Придется всех лошадей продать.
больших лошадей, чтобы у нас было побольше денег. Так я люблю копить. Таким способом. О, почти 4000 было. Быстро накопили 3000, почти 4000. Таким способом. И хотите, просто пользуйтесь. Как быстро накопили. Только имейте там 25, 35 или ну просто 20, чтобы вы смогли накапливать много лошадей. Чтобы каждые 5 секунд туда не бежать. Итак, снова копим лошадей. Раз. Да. Будет так, 2 лошади, 2 лошади. Осталось еще многовато, еще 20 лошадей. Хочется найти Пегаса, крылатую горгулью. Итак, Спакс. Дам. Буду ставить на паузу, если долго лошади не будет. Ну, когда буду искать. Нет, ну почему бесит эти? Все-таки скажите, пожалуйста, как зайти на самый маленький сервер? Или как создать свой сервер? Скажите, пожалуйста. А может быть. Через вот это приложение я сделаю трансляцию. Специально для вас. Угу. Если мне родительский контроль не разрешал, но теперь я смогу сделать для вас трансляцию. Логично. Кто хочет, пишите под этим видео, делать ли завтра мне трансляцию с утра пораньше или, ну, во сколько там хотите, поскольку сделать. Например, давайте сделаем в час. Вот я сделаю трансляцию в час. Будем вместе играть, выполнять миссии. Ну, или просто как искать лошадь для конкурса там. Прокачивать мне лошадь. Выполнять ваши квесты. Ну, что-то не буду ничего делать. Тут монетки. Вот и все. Ну а плюсом пойдем на аукцион. Я ищу крылатую горгулью. Она мне никогда не попадается. Но если попадается, то она стоит 20 000. Достаточно
достаточно умею, но как накоплю 30 тысяч, все, эти 30 тысяч быстро ушли. Да господи. Сколько там? 21 лошадь. Буду делать для вас всякие трансляции. Я специально так сделаю, чтобы эта девочка ушла. Скотина это. Печеньки убираем отсюда нафиг. Я не знаю, почему я его назвала котенком. Не знаю, просто понравилось. Просто я не знаю, какое имя ему дать. Сейчас. Ребят, я нашла Пегаса, но это я не засняла, не успела заснять. Где этот Пегас? Богдан, сделай телефон потише. Простите за это звук. Пегас. Угу. Нет, Пегас. Где? Где? Вот. Висп. Да, Богдан. Вот. И лошадей я поймала достаточно. И осталось поймать 5 лошадей. И думаю, на этом можно заканчивать, потому что видео длится уже 16 минут. Кажется, как понимать, достаточно времени. Это как трындец. Но потом я поняла, что час это очень много, когда ты снимаешь. Тем более ты тратишь столько времени, поэтому я буду снимать где-то по 20-10 минут. Богдан! Потише. Ладно, буду говорить вот так, чтобы вы слышали. Простите за это. Осталось поймать одну лошадь. Короче, вот последняя лошадь. 349 она стоит. Ничего себе. Пошлите проверять. Вот, пришла. Все, давайте смотреть. Я пойду туда. И представляете себе, ни одна лошадь не подходит. Ни одна лошадь. Придется всех продать. Кроме Виз. Я оставляю их для ее, да, их для подруги. Она их ищет, но не может найти сама. Она попросила меня тоже, но если находить, то приручи ей. Но они мне не нужны, то что для подруги не жалко. Почти 4000. 7000. Нормально таки. И на этом можно заканчивать. Всем пока-пока. Люблю вас. Подпишись и поставь лайк.